Это акция православных граждан этого государства. Мы идем сегодня к американскому посольству в связи с тем, что американцы стали навязывать те ценности, которые не характерны для нашего народа. Когда проходил Киевский парад, так называемый, это не наши ценности, они чужды нашему народу. Киев, православная столица, и не надо с нас делать псевдо Америку. против садомистов, очищение, очищение человеческой души и укрепление семьи. Уже и так Россия, Украина, Беларусь, как и другие славянские православные народы объединены, объединены в И Для нас главное духовное единство, для нас э, не так важно государственное, хотя государство – это ограда церкви, понимаете православный монархический строй, это идеал для нашего православного народу. народа. Да. <звучит> нас не знаем, мы нам сказали, мы пришли, чтобы не было войны, э -э -э, пластиковых документы биопатические, это дьявольские, чтобы не было вражды, чтобы не было э -э, это, законов, понимаете, чтобы народ, ну, это же нормально, ну, не, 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 грешно, поняли. И по администрации Киевской. Хоть кто-то вышел? Никто. Почему? Потому что не они принимают решение. Может, они в душе и не хотят. Но им так хочется получить очередной транш, что они маму родную продадут и получат этот транс. И, и, и Киев. Они да, уже да, да. Имеется в виду э, телесные болезни. И здесь э, их расписывают на все органы власти, которые у нас есть. Пусть она вас уразумеет. И вас а послала. И, и вас послала вам за это заплатить. И вас уразумеет Господь. Или на тебе крест есть? На себе нет. А, не а плавали, на не плавали, тебе не нет креста. Стыла, все. Поэтому мы, мы пришли к ним. Возможно, тут в Америке как бы еще остатки христиан.